Давайте так, первая группа уравня, вторая группа ДШК. Товарищи Дышикашники заряжают ленту. По месту здесь ждут команды. Получаете команду Дубой. блядь, побежали. Там товарищ инструктор дает целеуказания, кого убивать можно, кого нельзя. Все, быстро отработали. Один, седай, сядь, седай, упирайся, далее, заряжай. Далі заряжай. Все, бойок назад перезаряжай, да. є видно, мішень? Да. Постріл. Сьогодні було проведено навчання. Зі стрільби, з крупнокаліберних кулеметів, а саме Браунінг та ДШК, а також МК-19. Навчання проводимо для того, щоб особовий склад досконалював свої навички зі стрільби, з крупнокаліберних кулеметів. Заряджаємо зразу, пам'ятаємо. Заряджаємо мамкою. Ты, как когда номер обслуги, твоя задача. Ты за БК смотришь и корректируешь, если это прямо видимо, закрываешь. У тебя какой-то мир есть. Ты посмотрел себе, плюс минус, это когда и, идет у тебя по целям наводка, ты себе смотришь. То есть он крутит, ты смотришь, знаешь, выше, ниже, потому что он сказал, например, тебе надо 8 градусов, понял, и он накручивает. Заряжаешь. Первый пристрелочный. Пострел. Все, туда давали. Красавчик. Вот это четко, бля. Контрольный спуск. Пах-пах.